Левый борт, левый борт. Они атакуют с правого борта. Впереди мост. О боже мой, у них вертолет. Дома сидите, их моя страна будет благодарна. Стреляйте по вертолету! Томми, всюду куда ни глянь, французы, и я их ненавижу! Томас, вы хорошо служили мне, но теперь вы должны покинуть нас, пока мы не вышли в открытое море. Я урежу свою личную долю. Возьмите, друг мой, в знак моей признательности. Спасибо, полковник. Еще одна просьба. Не смогли бы вы присмотреть за Мерседес, пока меня не будет? Думаю, что она сама о себе может позаботиться. Ну, конечно, я присмотрю. Спасибо, амиго. Пока, амиго.
Томми, это Пол. Только что услышал, что ты попал в переделку. Что на тебя кто-то наехал по-крупному, внезапно и громко. Только не говори мне, что я тебя не предупреждал. Не надо было сорваться. Еще и слышал, что за твою голову назначена награда, и кое-кто собирается ее получить. Так что следи за собой и не забывай меня. You don't see me, asshole! What?
Ох, нам надо это преодолеть. Оно должно выглядеть старее. Мне это не нравится. Томми, что скажешь? Если мы посмотрим в бар... Вы мой адвокат, Розенберг, а не мой дизайнер, понятно? Послушайте, пришло время взять этот город. Тут все ждет нас. Нам надо начать захват территории. Пусть Вайс-Сити знает, что мы новые игроки в городе, понятно? Что тебе надо, Томми? Это законность, недвижимость. Это не помешает. Нам надо пользоваться силой, иначе вся работа пропадет. Местные дельцы знают, что Диас мертв. И они не хотят платить за крышу. Ох, попробуем взятки. Взятки? Взятки! Я их так застращаю. Я вернусь через 5 минут. Мой дом разрушен! Версети, запомни это имя! Плачу за защиту. Теперь я хозяин города. Я! Разрушен! Разрушен! Мой прекрасный магазин! Сынок, вот решил тебе позвонить и дать один совет.
А, Эвери, что беспокоит? В нашем городе можно хорошо заработать, если купить правильную недвижимость. Улавливаешь? Думаю, что да. Все, что я хочу сказать, держи ушки на макушке, и, может, отыщешь возможность заработать. Я еще позвоню. Звони, Эвери. Yo, what's up? Подойди к телефону в аэропорту.
будет бить!